В меню слоев создаем прозрачный слой под каждым из существующих слоев, включая последний. Выбираем цвет фона. Берем инструмент заливка и заливаем каждый созданный слой. Объединяем слои сферы и фона попарно. В списке выбираем «Объединить с предыдущим». Фильтры, анимация, воспроизвести. Экспортируем в формате GIF. В окошке ставим галочку «Сохранить как анимацию».